Поровно апостольной Нине, просветительнице и Верии, помолимся. О, всехвальная и предивная равноапостольная Нина, воистину великое украшение Церкви Православной, изрядное похвало народу Божию, просветившее всю страну грузинскую божественным учением и подвиги апостольства, победившее врага нашего спасения, трудом и молитвами насадившее здесь вертоград Христов и возрасшее его плод мног, празднующие святую память Твою, притекаем к честному лику Твоему и благоговейно лобызаем всехвальный дар Тебе от Божией Матери, чудотворный крест, Его же Ты обвела еси дорогими власы Твоими, и умильно просим, яко присную Престательницу нашу, огради нас от всяких зол и скорбей, вразуми врагов Святой Церкви Христовой и противника благочестия, охраняя Твои стады, опасенные Тобою, и моли все благаго Бога, Спасителя нашего, Ему же Ты ныне предстоишь, да дарует православному народу нашему мир, долгоденствие и во всяком добрем начинании поспешении, и да приведет Господь нас в небесное Свое Царствие, где же все святые славословят все святое Его имя, ныне и присно, и во веки веков.